На очереди у нас ванна. Такой вот общий вид. Теперь по элементам. Это плиточка. Почти мозаика. Такой вот сложный смеситель. ГРО. Идем направо. Здесь выполнены полочки для хранения бытовой химии, что немаловажно, как мы знаем. Ванна с ручками, умывальник, вот такое вот зеркало, вентилятор, полотенцесушитель. Полотенцесушитель здесь открываем, видим зону с фильтрами. Вся входящая в квартиру вода фильтруется. Пуш-система везде реализована. Тут водонагреватель спрятан. Вот такая красивая ванна. Также выполнены двери.